Здорово, микроинфлюенсеры. Ну что, вы думали, что у нас не будет? А нет, у нас все есть. Сегодня у нас на обзоре Kia K5. И не так Kia K5, про который вам говорили все вот эти вот ребята, которые там, не-не-не, мы все вырежем, мы все исправим, вот давайте еще вот это, давайте ему скажем, что ваша машина самая лучшая вообще в мире, только дайте нам еще. Нет, у нас 2-литровая версия, машина, которая бралась под такси и прочее все. Сразу же, изначально хочу сказать, с утра, потому что делал информацию, а что взять под такси за 1 700 000, в принципе. Camry 2 литра найти нереально вообще, все корпораты просто их хавают моментально, только выходит какая-нибудь поставочка Camry 3.5, не 3.5, Camry 2 литра, все, сразу же забирают. Ну, Camry 3.5, понимаете, просто моя любимая машина, я когда-нибудь себе куплю ее. Если продадут, то последним дилерам звонил, не хотят мне продавать машины, вообще все сплошь и рядом. Что в этой машине изменилось? В принципе, у нас такой же, вот, как скажем, собакоедский дизайн, был такой агрессивный. То есть такое ощущение, если ты смотришь на эту машину, конечно, дизайн это вкусовщина, то как будто перед тобой какой-то жирный сюмоист, который сел посрать и напрягается вот так, что «О, никак». Но, в принципе, многим же это нравится по дизайну. Еще что нехорошо, то что она, вот как справедливо заметил Артур, что она черного цвета. Вот в белом цвете я смотрел картинки с белой с серой решеткой радиатора, реально вот этой частью они машину очень знатно удешевили, особенно белые. Могли бы сюда вот, смотрите, как, к примеру, у того же самого вот сделано интересно у Chery Tiggo 7 Pro, когда вот здесь вроде черная решетка, но здесь вкрапление вот таких вот страсиков, то есть сделать можно было. Далее, что у нас идет? Наши стандартные диодные фары. Ну, естественно, как же без этого? Ну, как же не заработать на вас денег, если это фары разбить? Не, ну это понятно, естественно, не за лампочка должна быть, как же иначе? А если вы купили Kia, проехали на нее 50 000 километров, она у вас уже сломалась, вы никак не можете ее нормально починить и обслуживать, потому что без автоспота вы реально с таким количеством дилеров просто офигеете. Особенно если вы человек занятой и вам надо, и важно, чтобы решения принимались максимально оперативно, чтобы у вас была уже конечная цена, то рекомендую пройти в автоспот по ссылке в описании и посмотреть, сколько же в итоге будет стоимость обслуживания этой машины. Но это еще не все, потому что в автоспоте-то можно и новую ее купить, а новую ее можно купить сразу же за хорошую цену. Не выходя из дома, не тратя 3 дня на объезд ближайших хотя бы к вам дилеров, получив уже реальное финальное предложение. Интересуют наличные? Без проблем. Интересуют с трейдином? Без проблем. Вы жертва маркетинга, вас интересуют скидки за кредит, вы в это свято верите? Без проблем. Даже вас могут обдурить, но автоспот-то, он честный, поэтому он вам предлагает скидки и за трейдин, и за наличку. Так что автоспот помогает. Основные изменения, я бы сказал, произошли не внешне, потому что внешне она, как и вы, продолжает эту всю стилистику Optima, еще одной Optima, еще одной Optima, еще одной Optima и Kia K5, который изначально все, как она называлась же изначально, я постоянно забываю, Genesis с целой просто сумасшедшей кучей вариаций двигателя, потому что было и на 3.3 V6, там чего только не было, но осталось только 2.2 и 2.5. В принципе, давайте сразу же к самому веселому. То есть, что почем хоккей с мячом у нас. Сейчас посмотрим. Открываем капот. И сразу же мы видим, что ребята из Kia, ну, не хотят никак оставлять без работы Kia Power Tuning. Ну, как же без этого? Потому что вот у нас выпускной коллектор, и вот наш любимый кат. Как всегда, он близко к двигателю находится. Какая основная причина? То, что большая термонагруженность самого мотора и самого элемента. Поэтому, ну, грубо говоря, сами понимаете, если вы нагреваете болт, он у вас расширяется. Да не просто болт, а все что угодно нагреваете, оно расширяется. А остуждаете, сужается. И, соответственно, если это все помножить на не самый качественный российский бензин, то мы понимаем, что G4NA, конечно же, это как двигатель, может быть для кого-то интересный, но опасный. Опасный с точки зрения чего? С точки зрения того, что не всегда были адекватные по гарантии замены и прочее все. То есть было очень много невозвратов. И опять же, вот я не нашел нигде гарантийную на эту машину. То есть гарантийные обязательства, прочее. Обычно на форумах уже где-то есть. А я с утра реально, это первое, наверное, утро, когда я к обзору хоть немножко подготовился. И то исключительно потому, что у меня было похмелье, мне было скучно. Но опять же. Зато мы видим, что у нас все заботливо вот так вот покрыто скотчем. Хорошим, плотным скотчем. Может быть, даже триемовским, если повезет, но, скорее всего, нет. Не, на триемовский не похоже, потому что триемовский так особо и не обрежешь. Ну, ладно, в принципе, что тут докапываться? Это по двигателю, по прочим всему, это покажет время. Хотя, в принципе, оно уже показало то, что G4NA и вот эти вот все моторы, они никуда не лезут
Ну, опять же, что поделать. Самое прикольное, что сейчас эта машина вызывает такой вау-эффект, а прекрасно понимаем, что через месяц, через два их будет как грязи в такси. Ну ладно, теперь то, что меня приятно удивило, потому что канал абсолютно честный, и, соответственно, если мне что-то понравилось даже в Киеве, даже такое случается, что мне может что-нибудь понравится в Киеве, то я про это говорю. Во-первых, смотрите. Блин, точно, мат это вообще не все культурно. Смотрите, давайте продолжить наш купленный обзор, в котором мата нет. Во-первых, двухцветная кожа. Ну, кожа, мы понимаем, что она не человеческая, она больше, я бы сказал, с хуя собачки. Но что поделать, это норм. Далее. Выкрашенный пластик, 2 цвета. Но, опять же, мужики, я сейчас сюда приехал на Peugeot 3008 2012 года выпуска. Почему там так нету? Почему у меня на Citroёn C4 так не было? Почему у меня на Хавейле так нет? Ладно, вот что понравилось. Смотрите, какой хороший ламинат положили. Ну, сами понимаете, прессовая картонка, вот и получилось ламинат. То есть тут, скорее всего, по пластику просто закатали, но смотрится, согласитесь, нормально, богато. И, как всегда, вот это вот любимая моя тема, то, что, как бы, понимаете, старательные, блядь, ебучие китайцы, дядюшка Ляо с тетушкой Хуй, с дядюшкой Хуй-Вынь, работают вот так вот и прошивают. Здесь же просто долбят и все. Сейчас, секундочку. Напоминаю, что спонсор нашего канала — компания OneX, где вы всегда найдете высокие коэффициенты, быстрые выплаты, множество спортивных дисциплин. По промокоду дизлайк за определенным комментарием вы получите до 100 условных единиц на первый депозит. А по QR-коду, который странствует обычно по экрану, черти где и так далее, вы тоже можете перерегистрироваться сколько угодно раз. Поэтому реально Иксы очень хороший спонсор, и советую не это самое, а делать то самое. Что мы еще имеем? Казалось бы, ну 1 700 000, но положить электропривод нет. Ладно, фиг с ним. Бардачок. Бардачок стандартный под А4, но как бы не особо стандартный, потому что А4, ну, тяжеловато впихнуть, и бархотка не доложили. Ладно, фиг с ним. Бокс, ну, естественно, без бархотки, никакой бархотки нет. То есть, как всегда, Киви, вы меня, блядь, просто, суки, такие удивляете. Вот приходишь в машину, смотришь так вот со стороны, просто подходишь к ней, вот как мне Артур сейчас за мной заезжал, я посмотрел, так думаю, нихуя себе, вот это нихуя себе. Сажусь и начинаю охуевать. Но опять же, приятно есть, наконец-то, цельная формовка дверей, поэтому Васю сварщика у нас уволили. Соответственно, здесь уже нормально хоть дверь человеческая. Обычная регулярная маратовская тема. Марат, борода, привет тебе по поводу резинок. Раз резинка, два резинка, третью не положили, но что поделать. Ладно, фиг с ним бывает. И вот это вот, как бы, ну, машина за 1 700 000. Ну, я не знаю. Ладно, эта машина в первую очередь для пассажира заднего ряда, потому что она как бы используется в такси по тарифу комфорт вроде, да. Я обычно на комфорте не езжу, я обычно на бизнесе и прочем всем езжу, потому что я зажрался. Сзади нас должно быть комфортно. Не, ну в принципе, если сидеть вот так, то вполне нормально. Если вот так вот, то все равно башкой упираешься. Просто почему я говорю этот момент, что башкой упираешься? Ты как бы несознательно башкой можешь и не упираться, но понимаешь, что есть дороги, такие вещи, как рельсы, выбоины и прочее все. И после этого на башках получается выбоины и шишки и прочая всякая хуйня. Ура, тут у нас положили чуть-чуть мягкого пластика, тут у нас чуть-чуть шкуры скидываю сапог и понеслась Kia. Ой, как же мне хочется взять и просто, не просто наплевать в морду, вот это мне сейчас реально желание, как в Top Gear, взять себе лично в руки насрать и закидать обзорчиков вот всем этим, потому что, ну, нельзя же столько врать-то народу. Ладно, здесь у нас проклеено даже, ну, так, микролифт по-киевски, то есть, как бы... Просто надо сказать одно. Когда, если вы выбираете эту машину, допустим, мне нужна сейчас новая машина, я бы выбирал Kia. Я бы сел в салон, я бы сказал, пошел я нахуй, я лучше буду ездить на своем Хавейле на Peugeot 3008. Все. Потому что единственный автомобиль, который с таким вот спорным салоном плюс-минус, но он имеет право на существование, несмотря на все косяки по салону, это Subaru. По наклону спинки сзади все плюс-минус нормально, подстаканники, все как мы любим, это вот прямо... Отсюда можно и поднять, потому что, как бы, ну... Слушай, ну в отличие от Optima, здесь есть один большой плюс. Несмотря на эту замятость, они установлены ровно. Конечно, здесь чуть-чуть неровно. Вот здесь чуть-чуть неровно, здесь больше расстояние, чем здесь. Но плюс-минус. Уже для них достаточно большой такой шаг вперед. Здесь у нас, чтобы убиться, 2 пальца сюда воткнуть, все, чтобы не мучиться сразу. Тут у нас дефлекторы, которые... Чего? Ну, который как бы закрывается, но не до конца. А так, что можно было, как бы вот, у них щель остается. Не видно будет.
Кармашки. Тут исправились. Раньше не было ни одного кармашка, теперь у них 2 кармашка. Где-то 4-й ты нашел. Да, они просто деление у них такое, что... Ну деление, да, кажется, что 4, это, наверное, специально, чтобы дизлайк чем не доябался. Естественно, лампа, которая светит на хуй, она одна, и она, ну, она желтенькая. Лампы накаливания я такие же купил, вот, блин, нормально, хорошие вещи. Все нормально, но бесит. Но еще, не понимаю, идейный смысл вот этого вот акульего хера, или как это, вот в чем реальный прикол вот этой штуки. Ну, я просто реально не могу понять, вот в чем прикол. Вот такие я положил локоть, закрыл дверь. Вот так вот сидеть мне неудобно, мне не такие короткие руки. Как бы я сижу вот так вот обычно. Так что в чем здесь прикол, я, если честно, не понимаю. Но это не самое главное. Самое главное у нас, как правило, это же багажник еще. Так, где у нас тут открывается? Ну не стали возвращаться. Блять, вот с такой позы его лучше не открывать, потому что сразу же бросается в глаза то, что покраска, напыление и прочее все. Ну, как всегда, легендарное качество, просто архилегендарное, и здесь тоже. Но опять же, не будем докапываться, конечно же, не хотелось бы докапываться, но вот это вот что за рога? То есть вы понимаете, как бы... То есть, если вот так вот поприкрыть, вообще больно будет. Если сюда что-нибудь хоть плюс-минус существенное и хрупкое положить. Далее, крючочки есть у нас типа для того, что у вас комплектации даже не будет даже за деньги. Далее, вот стандартные мои крючки под вещи. Где они? Ну, у меня как бы во всех машинах я уже привык, что сюда берешь, там мешок с бутылками и прочее, все берешь и вешаешь. Ну... Пиздец какой-то. Ладно, зато ручку дали, чтобы руку сломать так нахуй, все, и не ездить за этой машиной просто, и плюнуть на все. Смотри, с фиолетовым таким стеклом, со светофильтром камеры, думаешь, да? Ну, стоит зато, наверное, как 10 таких камер на телефоне. Но у нас есть отформовка под колесо. Написано, что это К5. И... Аллилуйя, не картон. Ну, конечно, такси не картон, хоть что-то. И полнейшее отсутствие шумки и докаточка. Ну, хорошо. Хоть что-то. Не, чуть-чуть шумки есть. Почему? Вот, видишь, они сюда положили чуть-чуть. Шушуть. Так, самую малость. Опять же, 1 700 000, 1 700 000, 1 700 000, 1 700 000. 1 700 000. Это вообще-то цена новой Cherry Tiggo 8, если что. Да, скажу больше. Это цена как бы... А чего вот реально эта цена? А вот чего эта цена? То есть как бы упираешься в цену. Ну да, это цена Октавия. Ну какой Октавия вам на TSI и на остальных всех приблудах в такси? Зато сзади, смотри, какие жабры под спорт. То есть сразу видно, что разрабатывали машины спортсмены высокого класса. Потому что, ну, без диффузора-то ездить никак, особенно на 2 литрах, то есть 150 лошадиных сил, которые вроде как доналоговый, но опять же надо его померить, потому что я не думаю, что там хотя бы 130 будет. Ну что, а сейчас надо отправить машину в езду. Итак, сразу же замечаем, что на козырьке у нас желтый цвет, но это, в принципе, нормально, потому что на диодике мы не раскошелись. Давайте сначала пристегнемся, замечаем, естественно, что ремни здесь именно как на Kia Ceed, потому что которые где-то вдалеке находятся, ну да ладно, конечно, не такие суровые, как на Kia Ceed. И что вызывало дичайший восторг у блогеров, у автопозорщиков, я бы сказал, потому что кроме автопозорщиков не найти вот это вот типа официальный штурвал, типа руда управления двигателем, вернее не руды, там рычаг управления двигателем, сокращенно руды называется, но как бы извините, я понимаю, конечно, что люди за пенис не додержались, но что-то она не вызывает у меня вот тех же самых эмоций, как у него. Вот это вот бабушкино очко или кусок бабушкиного серванта, прилепленный сюда, он мне просто вымораживает. Потому что, окей, вы сделали вот какую-то такую панель, вы здесь ни хера толком не меняли, но вот сюда вот это зачем приделывать? Это мне, как всегда, хочется к чертовой матери оторвать. Так, где у нас круговой обзор? Понятно, то есть я дебил, мне не включить круговой обзор. Ладно. У нас кругового обзора нет, да? Нет, в этой комплектухе нет. Камеры я не знаю, это полнейшая какая-то жесть. То есть как бы, ну я все понимаю, но камеры-то можно уже другие поставить какие-нибудь. Далее, руль, естественно, полностью невесом. Не знаю почему, но как бы полнейшая дичь, как по мне. Далее, зеркало. Зеркало, в которое я абсолютно нихуя не вижу. Потому что, в принципе, тут сзади вообще смотреть некуда. Тут просто сзади тупо нихуя не видно. Ладно, такое бывает во многих машинах. В той же самой Тойоте и так далее. Но она компенсирует это боковыми лопухами. Здесь нет. Где моя безопасность? Далее, здесь
отсутствует механическая разблокировка дверей. То есть, как бы при авариях эта вещь, ну, так себе, если честно, особенно если машина используется в такси для задних пассажиров. Конечно, понимаешь, что с электрики она может быть разблокируется, но, скорее всего, нет, когда аккумулятор у нее оторван попросту. Где-нибудь болтается отдельно в дереве. Ну, блин. Как бы основные-то параметры по безопасности не надо вот так вот гнобить. Так, и что еще, опять же, бесит? Капот, вот этот дизайн, конечно, это хорошо, но понимаете, что впереди себя я не вижу толком счетом ни хрена. Опять же, на парковках и прочих всяких местах мне это будет бесить. Ладно, пока что мне основные самые моменты, это вот обзор, и сейчас посмотрим, как же она все-таки едет. Сейчас попробуем нажать в пол, у нас сейчас 20, 40, 60... Надо же, до 80 разогнались. Тут просто мужик с машиной ковыряется, не буду его сильно пугать. Но, как всегда, типичный кияшный движок. Рева много, толку нет вообще. То есть, вот, газ в пол мы нажали, 60, 70, 80. И опять же, вот, стандартный, пожалуйста. Вот вам Solaris тест, о чем я говорил. То есть, вот, она фактически просто плавает. Она валка, но при этом она неуправляемая. То есть у нее нет управляемости, даже управляемость, на мой взгляд, у первых Optima была гораздо лучше. Сейчас попробуем по ямкам. Ямки плюс-минус глотает. Вот такие вот швы. Если по люку уже ехать, то будет слышно. Если по колее проехать. Сейчас. Какая здесь колея аккуратная. Не, глотает. Но, опять же, не все моменты. То есть, как бы, докапываться не хочется, но есть вещи, которые нравятся, есть, которые категорически не нравятся. То есть, к примеру, вот, пожалуйста, чуть-чуть там на поребрик, если заехать и съехать. Вот. Сейчас вроде нормально было в подъезде. Мы сейчас прямо, да? Да. А они, как бы, знаешь, что мы прямо можем ехать тоже? Или они считают, что у них главнее всех? Да. Далее, опять она, вот сейчас стандартная путаница в коробках передач. Она здесь 8-ступка или 6-ступка, интересно. Я просто нажал, как бы, газ в пол, и вот, окей, мы с 2000 поедем. Вот то, что говорил тот же самый академик, то, как он прыгает постоянно. Вот я нажал. Сейчас будет раз на ступеньку, 2 на ступеньку, 3 на ступеньку. А если мне надо, так скажем, пожирнее разгон, то что мне делать тогда? Ну, сейчас как раз на небольших ямочках проверим ее, чтобы было общее понимание, скажем так, тому, что гладкую гребенку, окей, она глотает, но то, что я до этого на ней ехал на, скажем так, более серьезных ямах. Ну и опять же, этот рев меня окончательно бесит просто. Ну, как бы, вот, вопросов, думаю, нет ни у кого. Хорошо, вот лежачий давайте на 20. То есть вроде как машина и имеет право на существование, но опять же, если в ней сделать ряд переделок определенных, к примеру, подвеску, еще что-нибудь, уменьшить вот этот вот рык дебильный, который нахрен не нужен, но это заключается все тому, что положить сюда просто чуть-чуть немножко вибропласта и прочего все, и как бы все будет хорошо. Где там мое Peugeot не угнали? Нет, не угнали вроде, вот оно здесь стоит. Как бы да, то есть видите, со старой она выглядит как бы более чем свежее и так далее и тому подобное. Есть определенные нюансы, которые они исправили, то есть определенные косяки. Но опять же, очень много что еще делать. Я вот не понимаю, почему машина должна стоить 1 700 000, чтобы ты ее купил и уложил в нее все равно 1300. Вот смысл какой глубинный. Поэтому да, я не пойму эту Kia как бренд в целом. Ну не пойму и все. Может, это просто не мое, не так какая-то философия, потому что я еще раз говорю, мне нравятся такие машины. Мне вот так, эта машина мне точно зайдет, потому что я в ней понимаю все. Я считаю, что эта машина своего времени архиудачная, а не то, что у нас как бы 21 век, но все зачем-то идет в прошлое. Причем не в самое лучшее прошлое. Так что вот такой вот пессимистичный, что ли, обзор, но постарался с минимальным количеством матом, чтобы максимально донести информации. Ничего, на Хонде сейчас будем отрываться.